Блядь, все-таки надо ключи закидывать. Ну его нахуй, пускай лежат. Да, Паша, я сегодня их достал сам лично. Так тоже, блядь, достал. А так всегда лежали? Да. У меня и масло Офигеть. всегда лежало. Теперь не Слышь, Паш, поподнимай его трохи так. О, все, тут не надо, все. Блядь, в таких ситуациях нехуй одному ездить, блядь. Да. Так плоскогубцы я второй раз везу. Это что тушеную эту кашу надо с костра доставать. А то как-то у Димы было плоскогубцы. Дима всегда возил. Ключи всегда лежали. Чего этот раз? Все? Все, поехали. Пока попробуй плоскогубцы подать, или там не Не подлезет. зажму, я стой, подожди. А колесо вывернуть можно. Влево и попробовать. Меня, наверное, с тобой нет. Посвети сюда. Валера, посвети. О, у тебя... Давай вторые. О, Может, там покрутил, не все выложил. Ночь, зима, ноябрь месяц заканчивается. А снег идет.